Доброго дня, шановні наши глядачі. В студії Ірина Вербинська. Сьогодні організація спортивно-активного дозвілля для дітей та молоді посідає вирішальну роль У формуванні сили духу, здорового покоління та відволіканні від реалій часу серед таких фізично активних видів спорту бокс, який рішучими кроками розвивається в нашому місті. Це секції, гуртки, клуби, так і притягує поціновувачів рукопашного бою. І ось незабаром в нашому місті пройде черговий турнір Переможний бій Акерман 2024 серед юнаків та юніорів. Аби анонсувати такий захід і почути думку профі, ми запросили в нашу студію. Президента Федерації боксу Одеської області Олександра Гордієнка. Доброго дня, Олександре. Добрий день. Знаємо, що перший такий турнір пройшов у 2023 році, що він показав і які напрацювання є на сьогоднішній день. Я хочу сказати, що цей турнір, який ми провели в 2023 році, він був толчком і основою розвитку боксу в нашому регіоні повноцінно, так як ми знаємо, що. Белгород-Днестровский район богат своими талантами, спортивными достижениями. И конкретно проведение этого турнира на территории Белгород-Днестровска э, заставило или привело к тому, что еще больше детей начало заниматься прекрасным видом спорта. Начали работать, функционировать залы бокса, несмотря на крайне тяжелую обстановку в нашей стране. Тем не менее, мы держим э, уверенно то количество детей, которое начало заниматься до войны. И сегодня снова ж таки мы видим, что благодаря тому же проведению турнира у нас открываются сегодня залы, заинтересовались не только жители самого Белгород-Днестровска, но еще в районе также мы открываем отделение бокса. Это добра такая работа и это хорошие показатели. Так от наступне таке запитання: що планується наразі цього року, коли, де і як, хто братиме участь, звісно, відповідаєте на ті питання, на які ми можемо відповідати в реаліях сьогоднішнього часу. Я хочу сказати, що в цьому году турнір буде проходити в прекрасному місці, в отличній локації, де найголовніше, що є укриття, де наші діти в будь-яке час. По необходимости могут пойти туда. Ну, понятно, что мы в целях безопасности будем прерывать соревнования, и наши спортсмены будут уходить в укрытия. И это очень важно, что прямо на территории места проведения этого турнира будет укрытие. Вот буквально я специально приехал сюда с рабочим визитом для того, чтобы повстречаться с руководством города, повстречаться с функционерами, с теми людьми, кто проводит этот турнир. Поехали на локацию, посмотрели вполне отличное место. И я уверен, что второй турнир пройдет еще по качеству проведения и организации гораздо еще выше, чем в предыдущем году. Чи уже дата проведения?

будет проходить этот турнир 16 числа день приезда спортсменов. Сюда приедут спортсмены со всей Одесской области, так как снова же таки благодаря тому, что активно развивается в ряде районов нашей области бокс. Недавно прошел турнир в городе Измаиле, его провел Степан Чеботарь, это спортсмен, мастер спорта по боксу, мы с ним занимались в одно время, выступали в одной команде. Так же самое в городе в Подильске Максим Максимов, тоже сейчас будет проводить турнир. Мы ведем переговоры, чтобы провести турнир в городе Беляевка. И со всех областей, соответственно, и с Одессы, как центр развития бокса, приедет много спортсменов. Ну и в самом Белгороднестровском районе очень много, э, скажем так, отделений и залов, где функционирует э, и развивается бокс. И снова же таки еще хотел бы подчеркнуть, что благодаря поддержке и мэра города, белгород и президента Федерации белгород района совсем недавно мы открыли новый зал с самым современным инвентарем, мешками и самое главное, что Прекрасними талантливими спортсменами сьогодні вже тренерами, тренірами, воспитанниками заслуженого тренера України, заслуженого роботника фізкультури спорту Ігорі Юрескового. Угу. Скільки наразі от вже подано заявок про реєстрацію до участі в такому турнірі? На сегодняшний день мы ожидаем около 100 участников. Это рост даже еще больше количества, чем в прошлом году. Снова же таки география участников увеличивается, несмотря на то, что, скажем так, обстановка стала более небезопасно, но тем не менее любители спорта и бокса, мы знаем, что будет и Николаевская область, и Хмельницкая область приезжает. І як я вже говорив раніше, представителі со Одеської області, сряда районів нашого регіону, як очільник федерації боксу і проаналізувавши попередні роки діяльності і розвитку такого виду спорту в нашому місті та районі, як би ви проаналізували взагалі рівень боксу, його розвитку і перспективи? Я вам могу сказать по анализу проведения чемпионатов Одесской области. Вот буквально совсем недавно мы провели чемпионат Одесской области среди школьников и элиты, потому что вот буквально уже сегодня в городе Ровно стартовал чемпионат Украины среди взрослых до 22 лет. Сборная Одесской области под руководством тренера, старшего тренера Михаила Серженюка выдвинулась туда, уже не приехали, мы держим с ними связь. Вот. Ну, э, вернусь к чемпионату Одесской области, анализируя, идет приток участников, несмотря на то, что там 18, 19, 20 и сегодня 24 год у нас количество участников именно детей растет. А что это значит? Что все-таки вид развивается, становится популярным, модным, туда приходят дети, родители приводят своих детей и они занимаются спортом. Ну и хотелось бы отметить тоже, на сегодняшний день бокс является олимпийским видом спорта и одним из самых престижнейших видов видов в мире. Яка перспектива розводку боксу вот, и в, той, в и в районе? Мне бы хотелось, чтобы мы этот турнир вели во всеукраинский календарь и сюда приезжали со всей Украины, как на один из этапов подготовки к чемпионату Украины, и дети могли бы здесь получить боевую практику и тем самым э, успешно выступать на чемпионатах Украины. Потому что я так уже хочу э, сказать взагали, что происходит в Федерации бокса Украины. На сегодняшний день момент наша федерация одна из самых сильных, самых мощных. Сборная Украины совершенно недавно выступала на чемпионате Европы. И из 25 возможных комплектов медалей сборная Украины завоевала 22 медали. Это рекорд, который ни одна страна еще не била. Мы показали высокий уровень бокса и представители с Одесской области, воспитанники клуба Левшану Родина Лебели и Азера Мустафаева. Кстати, хотелось бы тоже отметить, что Азер Махмудович будет почетным гостем на нашем турнире. Один из тренеров, который сегодня воспитал чемпиона Европы и призеры чемпиона, чемпионата Европы, это ну, большое достижение. Самое что главное, что э, с белгород все на самом деле это и начиналось. Мы это было, знаете, как законодатель моды. Мы показали, как нужно работать в регионах, что мы делаем, и после там, скажем так, с легкой руки у нас пошла работа по, по всей области. То есть участие в таком турнире можно назвать таким себе промежным кроком по достижению еще наибольших высот и результатов спортивных? Безусловно, на сегодняшний день этот турнир является для начинающих спортсменов, скажем так, толчком в большой спорт. Для кого-то это первые навыки боевой практики, потому что тот, кто занимался спортом, а в частности боксом, он понимает, что выходя на ринг, ты ощущаешь определенные там ощущения, чувства где-то у кого-то страх, у кого-то ну это по-разному проявляется и за счет э, практики, чем больше ты выходишь в ринг, тем ты себя уверенней и комфортнее чувствуешь. И вот именно вот такие турниры являются основой и фундаментом в достижении больших результатов. На сегодняшний день проходит в Венгрии турнир среди юниоров и молодежи, где представитель Белгород-Нестеровска э, Молодан Давид и его тренер Игорь Юрескул участвует на этом турнире, а также еще и представитель по молодежи. Ну, я хочу сказать, что Белгороднестровский район очень богат талантами и ребятами. Ну, вот село Андреевка, о котором мы с вами сегодня говорим: да, в каждом возрасте есть чемпион Украины. В селе с численностью населения до 1000 человек, а соответственно ну, количеством детей, то ну, это просто колоссальнейший результат. И снова таки благодаря работе и тренерского состава, и в первую очередь и поддержке руководства районной, районной Федерації бокса, ну і безусловно, звісно, і міському голові, тому що я смотрю живет спортом, як і всі функціонери в этой області. Дякую, що про найближчі перспективи. Ви звісно, нам розказали. Розкажіть про такі більш дальні плани сьогодні. В реаліях, от сьогодення, військові дії в країні тривають. Як далі планується розвивати бокс і в місті, і в районі? Ми ведемо переговори те, щоб об'єднати всіх. Тренеров сегодня это э, достаточно большой коллектив, так как есть еще и осередок и в Сергеевке, э, в Андреевке, в самом городе Белгороднестровске. Мы уже сегодня э, с вице-президентом с Кириллом Титренко и с Марией Головченко обсуждали тот вопрос: чтобы провести открытый ринг в Сергеевке. Мы думаем привести спортсменов э, с Одессы, и чтобы они там провели так же самое бои в городе Сергеевке. Плюс э, вице-президент Федерации Белгороднестровского района Дживит Исмайлов, э, который также э, живет спортом, хочет активно принимать участие в развитии района. Ну и в целом, я же говорю, когда среда позволяет, и она благоприятная для того, чтобы росли здесь такие результаты, то ну, однозначно я уверен в нашем успехе. И несмотря на то, что крайне тяжелое время, в любом случае у нас растет наше поколение, люди э, ходят в школу, дети ходят в школу, рождаются новые члены нашего общества и в любом случае спорт это всегда было почетно достойно а мы даем возможность не просто заниматься спортом а заниматься элитным видом спорта и показывать результаты потому что у нас сегодня федерация белороднестровского района входит в состав федерации бокса одесской области федерация бокса одесской области входит в состав федерации бокса украины и вот этот вот механизм он дает возможность растить нам те кадры, которые, несмотря на тяжелую ситуацию в стране, э, на мировой арене показывают результаты, лунает гимн Украины и поднимается наш прапор. Благодаря такой работе, благодаря работе всех функционеров мы... Получаємо такий результат. Тобто, пишатися чим і ким є в нашій країні і в нашому місті загалом також. Так? Безусловно, звісно. Дякую, Олександр, за зустріч. Дякую, що розказали нашим глядачам про найближчі плани. І від вас, звісно, запрошення на турнір і напутні слова для безпосередніх учасників наших юних спортсменів. Хотів би всіх пригласити на. открытый турнир в городе Белгороднестровске, который пройдет с 17 по 19 мая в городе. И для всех детей, для их родителей вход свободный. Приходите, смотрите, как растет наше поколение. И еще, пользуясь случаем, хотел бы сказать всей команде Белгороднестровского района огромную благодарность. Это и президенту Федерации Виктору Адренкову, это и вице-президенту Кириллу Титаренко, Марии Головченко и, безусловно, мэру города Белгороднестровска, который поддерживает, как я уже сегодня снова ж таки говорил и повторюсь, человек, который живет развитием спорта и вместе с нами открывал зал бокса в Белгороднестровске и продолжает это делать. Огромная благодарность. И поверьте, благодаря нашей большой и тяжолой работе мы увидим, совсем скоро увидим большие спортивные достижения. Дякую вам, Олександре. А я нагадаю, що в студії був президент Федерації боксу Одеської області Олександр Гордієнко та ведуча Ірина Вербинська. До наступної зустрічі. А нашим бійцям на рингу нових спортивних здобутків.